И всем привет! Сегодня я вам покажу механический камин. Для этого нам нужно редстоун и редстоун, потом адский камень, любой блок, раздатчик, огненный шар, рычаг и красный факел. Сперва мы строим сам камин. Ну, как хотите, как вам удобно. Я предпочитаю так. Так, вот. Так. Сперва вот сюда. Да, вот так. Наверное. Да, вот так. И вот так все делаем. Нет, не сюда не сюда. Подождите-ка. Вот. Все. Еще лепипаши нужно. Вот так. Вот это вот сюда. Это вот сюда. Да, вот так. Закрываем все это. И вот так она выглядит. Далее она вот так выглядит. Вот так. И потом вот ее факел вставляем. И красная пыль. Рычаг. И в каждую огненный шар. Нет, нечаянно, ребята. Я тоже нечаянно, ребята. Что со мной сегодня? Так, и так. Вот и вот. Все вроде готово. Вот. Все готово. Вы видите? Все, я поставлю ночь. Как оно выглядит. Можно в доме сделать. Красиво, да? Можно вот это сзади все перекрыть. С этими блоками. Сами как хотите. И всем пока.